Știu materialul dosar, știu situația. Știu când cetățeanul Jescov Piotr, ca soțul care e omorât, în ziua aceea mi-a sunat că nu a venit soția acasă. Și eu i-am recomandat, zic, du-te și află, poate s-a reținut la neamă, poate s-a întâmplat ceva, poate a călcat o mașină. Caut încolo, încoașe și mai departe. S-a dus să caute, s-a adresat la poliție și încolo o găsită tuma lângă Băciu. Lângă Băciu, adică pe drumul spre Băciu, unde este unitatea militară. Când ești acolo, la stânga. E, nu contează. Și repede eu găsesc pe făptaș? A doua, a trei, eu găsesc. Eu găsesc, dar doi din trânșe care tot au luat parte la omor și mai departe, au fugit. Deci au fost condamnați doi. Ea, doamna asta, femeie, o femeie. Cum o cheamă? Cearicova Natalia. Cearicova. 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 Cearicova Natalia. Și Conovalov Vadim. Un an a durat procesul, ei i-au dat 15 ani și lui 25. Deci au fost condamnați de judecătorie botanică. Măcar că eu socot că așa pedeapsa e destul de blândă. Chiar cum o dat și judecata botanică. E blândă. Deci au circunstanțe agravante că erau în dar grup? Dar cum să nu fie agravant dacă el într-așa situație și-a bătut joc și o jăfuit-o pe cetățancă, înțelegi, cu așa ce. Eu, de pildă, întrucât mai înainte am lucrat judecător, eu minim îi dădeam pe viață. Că cum așa? De atât și la noi se întâmplă atâtea omoruri. De ce? Pentru că nu, pedepsele sunt blânde. Bun, dar mai grav e că după aceea a fost achitată. După aceea, când și-a zis la curtea de apel, a luat și a emis decizii, înțelegi că el n-a comis nicio infracțiune. Eu, ca specialist, ca jurist, știu materialul dosarul și cum așa. Răzi când ea asistă, când o apucă pe femeia aceasta de pe stradă, din stradă, din trotuar, și o vâră cu deasâla ei la volan, și o vâră cu deasâla în mașină, începe să o împingă și să schizuiască, e mână mașina la că e conducea mașina, orașului, da. La marginea orașului, acolo s-o petrecut atunci și s-o petrecut aceea ce o declarat e, recunoscând vina la anchete și în judecată. Voi recunoscut vina ei sau a celorlalți? A ei. Rolul ei și mai departe. Și afară ceață, cum poți să pui întrebarea că e nu vinovat? Că în sum că la dâns s-au găsit bani care au fost jăfuite. S-au găsit crucilița în salon. Și mai departe. Cum poți fi? Afară de ce asta, părerea mea. Poate nu e o înaintată învinuire. Dar eu s-o cut că eu au luat parte la repirea cetățeanului. Că au fost luate de pe stradă. Cu desâla și vrâte în mașină și dus și omorâte. Poate au considerat că un an jumate de închisoare e suficient. S-au da, dar nu i-a dat nici anul ăsta. Da? Chiar nu, achitată de tot. Nu, o achitată complet, că nu a comis infracțiuni. Poate de grabă o trebuia să-i plătim despăgubiri, că a stat un anul închisoare. Asta e, poate să pui întrebare prin așa documente juridice, e clar că e poate să pui întrebare. Băi, eu am stat degeaba, de luat să-i plătiți. Vă da. Morală, vă plătiți în tot. Ce ziceau de procedură, s-a examinat la curtea de apel după 7 zile de la prima instanță? Nu știți. Eu nu știu despre asta, dar te spun că rapid s-a examinat. În orice caz. S-a examinat rapid. Când s-a cot eu cu așa un dosar unde s-au acumulat destule probe, chiar și în instanță de judecată botanică, toți e mai operativ de examinat. Că n-ai și constata acolo și n-ai și... Dar s-a cot eu că nu-i în competența mea să critic concluziile curții de apel, dar după probele care sunt și mai departe, și eu ca profesional, ca specialist și ca om care a lucrat judecată 36 de ani, a lucrat judecător, eu socot că s-a procedat ilegal. Cum vă numiți? Spiridon Pruteanu. Nașu mamă, ubili 2010-ul. В ноябре месяца, 9 числа. И двоих взяли, а двоих не взяли, их было 4 человека. Сейчас, когда после суда, после долгого суда, дали 25, первая инстанция дала 25 лет всем ему, а ей, как соучастнице, 15. Теперь, когда апелляцию подали в апелляцию, ее просто подчистую отпустили.
Мы даже не после понимаем. 25 лет. Не, после 15. В первом суде. Да, 15. На втором уже оправдали. 15 лет оправдали. Вот, и отпустили вообще. Тем и более, она просидела только полтора года. Полтора, да? года, тем более, что она не отсюда, с Приднестровья. Уже сейчас ее не достанешь. Даже мы не знаем, что делать. Что это за суд? Какая она полтора года сидела? Полтора года шло. Вот. А вы сделали рекурс, да? Да. И ждете сейчас, чтобы сейчас Верховный суд мы ждем, да. Если будет. Ей дадут опять арест, то ее не найти. Уже не найти, это бесполезно. И тут даже непонятно, как это так. Трое судей дают, 15 и 25 признают всю вину, и есть признание ее в допросах. Есть именно признание ее, что она виновата. Она была за рулем. Она за рулем. Она была за рулем, ее машина. Вот. Они рассказали про двух подельников, назвали их Санду и Ким. Они живут в Дубасарах. У Кима вообще жена прокурор. Вот. Они все дали признательные показания. Я хочу вот еще же сказать, что 8 месяцев работала следственная группа, досконально изучала это дело. Полтора года вел суд ботаники это дело. Значит, получается, что когда, значит, они подали в апелляционный суд, мы пришли 4 апреля, а на решение уже то, что вынес апелляционный суд, 11-го. Значит, получается, за 7 дней апелляционный суд вынес решение, что он виновен, мужчину, которого взяли, а она невиновна. Ей дали 15 лет строгого... А что, были отдельные суды? Был ботаник, с первой инстанции был суд ботаника, а потом две апелляционные. Да, по одному и то же дело. Угу. Они же подали в апелляционный суд. По одному и то же дело. Что вы говорите, что за 7 дней? После первого суда? Да, за 7 дней апелляционный суд, да, решил, что она невиновна. Ее прямо из зала суда. Хотя машина была ее, за рулем сидела она, и по городу ездила она. Значит, получается, сегодня следственная группа 8 месяцев ввела следствие. Суд ботаники полтора. Значит, получается, профессиональность этих людей ставит под сомнение. Значит, нам не нужны районные ни суды, ни следователи. Нам нужен только сразу апелляционный суд идти, там все у нас умные сидят. А кто судили? Председательствовал Буруян. Их было 3 судьи. Нам даже практически слова не дали. Вот мы 4-го зашли, буквально это 5 минут. Это как мясорубка вот идет этот апелляционный суд. И 11-го мы пришли, нам сразу вычитали приговор. В зале суда ее отпустить. Хотя 15 лет строгого режима. 15 лет. И она участвовала в этом деле. Потому что, я говорю, и машина была, и цепочку мамы там нашли. И за рулем она была. Вначале она вся... А как случилось, ее не сбили? В автокатастрофе? Нет, а ее вывезли, ее насильно посадили, схватили с улицы, ее схватили с улицы, посадили насильно в машину, везли от Пандурила аж до Бочой. Вот. И когда задали вопрос этой женщине, мол, почему вы не пришли, она говорит, ой, я боялась, у меня ребенок, у ребенку нужна мама, а мне мама не нужна. И потом самое еще главное, что через 2 дня после того, как они совершили убийство, их взяли здесь, в Кишиневе, когда они покупали наркотики. После этого? После этого, да. Вот их поймали. И опять она была арестована, но уже по другому делу. Значит, она не в Приднестровье? Нет, она же... Тогда после убийства? Да. Ясно. В общем-то, у нас сейчас одна надежда только на Верховный суд. Я даже не знаю, к кому обратиться о помощи, как вот просто... Она не знает, когда будет суд. Пока не знаем, мы только подали, пока не знаем. Это вот как крик души, чтобы помочь, чтобы сегодня, я считаю, что преступники с ней должны сидеть. А получается, сегодня у кого есть куча денег и могут заплатить, получается, их один могут еще выпускать. Сидит на 25. Один сидит, да, 25 она, лет. А ее других еще ищут, да? Двое находятся в Приднестровье. Мы даже не знаем, ищут ли их вообще. Они что, все четверо убивали, да? Да, там участвовало 4 человека. Как их зовут? Ким и Санду. Ким и Санду. Ким, он муж прокурора Дубасар. Ким и Санду, муж прокурора Дубасар. И они находятся в Приднестровье. И так как у нас между Приднестровьем и Молдавией существуют вот эти разногласия, Приднестровье не хочет выдавать преступников. Да, это действительно так. Они говорят, что ждите, когда они пересекут границу. Вот какой бардак происходит. Как вас зовут?
Меня зовут Оля. Жесткова. Жесткова, да? А я Жестков Петр, ага. Я муж. Ясно. Acolo e gălăgie, în Parcei, că noi am vrut acolo. Mușină, dați nam să spuneți-l așa la președinte, că iată, a venit Pruteanu aici și face interviu. Oameni sălbatici, și caz din pom. Poale lui vine de la Strasburg să fac tâmpenii. Ia să-i transmiteți salutări, vă rog. Scoata muștru, ia cu-și fac un protest aici, de n-ați fi bucuros.